Доброго раночку. На дворе стояло 31 серпня, останній день літа. Дивіться, які в мене дерева біля дому. І такий же саме рядом второй. Все. сегодня последний день лета, Завтра уже 1 сентября, и, кажуть, 1 вересня. дети підуть у школу. О. Обожаю такие деревья, чинары называются, или бескорыстницы. На улице раннее утро, еще никого нет, улицы пустые. А я собираюсь на староконку. Это рынок, где продают антиквариат. Иду там смотреть себе. Если сделаю хороший базар, приду вам все покажу. Хочу купить вазу в виде медузы. Керченское стекло. Оно очень было модное в 70-80-е годы. У нас дома когда такое было еще у родителей там и так полазить, посмотреть, ложечки, вилочки серебряные, антикварчик, все. Поход на Староконку – это как поход под музей под открытым небом. Мало того, что одесская атмосфера, куча людей. Можно столько увидеть, боже, и швейные машинки Зинги. И вот эти патифоды еще 20-х годов, там, где Вертинский поет и все остальное. Что могу сказать? В общем, как? Видите, какие у нас красивые у людей вазоны, какие розарии. Все утопает в розах. Любим мы свой город Одессу. Что можно сказать? Вообще Одесса, она очень красивая. Если вы живете только в старом районе, если вы живете в Таирове нибудь там Таирово или поселок Котовского это как у нас в Киеве раньше была на Борщеровке, блядь, Троещина, блядь, и блядь, Вот смотрите, просто какие тут перекрестки. Ну разве что это не красота? Ой, надо перейти дорогу. Красота неописуемая. Так что, что я могу вам сказать? Всем гарного дня последний день лета, вот покажу, гляньте. Вот это, я понимаю, дома. Лондон, Париж. Так что, мои кошеняточки, усим хорошего дня. Как приду уже со староконного рынка, усим расповим, как я заработал базар, что купив, что не купив. Усих вас люблю цьому, и, как всегда, повторю, тверезость – норма життя. Ни спиртного. Цем-цем, мои сладенькие.